Добрый день. Интернет-магазин nasdeal.com.a представляет вам обзор планшета IQ D70 Pro 2. Данный планшет двухъядерный. Каждое ядро по 1,6 ГГц. Работает на операционной системе Android 4.1. Материал корпуса выполнен из пластика. На задней панели у нас имеется динамик, кнопки регулировки громкости включение-отключение, USB, TF-карты, наушники и мини HDMI. На, фрон... на передней панели имеется вот такая вот камера 0,3 мегапикселя. Будьте внимательны, так как камера в данном случае много утоплена, соответственно туда могут попадать какие-то и другие предметы, которые будут мешать пользоваться камерой. Так. Разрешение экрана 1024 на 600 пикселей тач пятиточечный достаточно легко реагирует на движение пальцев так теперь посмотрим видео и соответственно оценим работу звука слишком громко чуть потише сделать как вы видите между кадрами достаточно резко перескакивает без тормозов так далее проверим работу с интернетом wi-fi в данном случае уже выключен поэтому мы сразу браузер в данном случае здесь открылся наш магазин Думаю, там... Это проверить. Сейчас мы проверим как он работает с флешками. Для этого у нас имеется вот такой вот OTG-кабель. В комплекте к данному планшету он не идет, но вы его можете купить, чтобы пользоваться флешкой. Так, вставляем нашу флешку. Чтобы найти флешку, идем в файловый менеджер. В данном случае здесь стоит Explorer. И пускай, например, посмотрим видео с флешки. теперь давайте посмотрим, как он открывает вот, назад доковский файл, то есть Word. Для этого здесь установлено приложение Kingsoft Office. Приложение скачано с Android Market. Вы же можете скачать то, какое вам будет удобно. Вот, собственно, Word-овский файл. Теперь соединим флешку, Проверим, как он работает с играми. Емкость аккумулятора здесь идет две тысячи с половиной миллиампер-часов. В принципе, хватает работать до 5 часов. Так. вот такая вот тут самолетики кажется здесь оно будет не слишком хорошо и видно Теперь с Angry Birds Летела птичка. На этом считаю обзор планшета IQD70 Pro от интернет-магазина законченным. Спасибо за внимание. До новых встреч.